немножко длинный стих, но я его ужасно люблю. Он у меня чуть ли не программный, не знаю, какой-то. Он отражает вот то, за что меня Юля ругает все время, там и разговорные лексики, и все, что хотите. «О влиянии космоса» он называется. Я по ходу своей жизни был обычный пролетарий. На станке болты фигарил, после смены кружка пива. Но билетик от правкома подогнали в планетарий. Дескать, на, пойди, развейся, там, наверное, красиво. Ну, конечно, в планетарии. Не на Джанни же в Маранде. Все билеты на Маранде раздадут промеж своими. И в правкоме, и в месткоме завсегда сплошные ляди. Но сейчас я не об этом. Есть билеты, и черт с ними. В общем, значит, в планетарии будет он 40 раз не ладен. И рассказывать про звезды будет астроном какой-то. Он большая знаменитость. Он проездом в Баден-Баден, где у них у звездочетов намечается покойка. Ну а что еще скажите, раз симпозиум собрался? Мы с ребятами в беседке, как симпозиум, все в лёжку. Сколько раз я на конгрессе на обычной надирался. А симпозиум, конечно, посерьезнее немножко. В воскресенье рано утром я сижу зажат костюмом. И твердозами глазами удивляюсь в потолок. И вся жизнь в сравнении с этим как-то выглядит угрюмо. И в просохшем горле где-то зарождается комок. А мужик мытарит души. Вот Меркурий, вот Венера. До звезды Альфа Центавра миллионы лет лететь. И Земля в масштабе общем. Это, скажем, для примера, как песчинки половинка. Или, скажем, даже треть. И понес по кочкам дальше. Про весы, тельца и рака. Про зениты и надиры, про туманности Плутон, сколь никчемны показались темы качества и брака. Мне на фоне этой темы я сидел с открытым ртом. С той поры приоритеты у меня переменились. Выходя из дома утром, я всегда уставлюсь ввысь. Как там дева с водолеем, ни за что не зацепились? Как там псы, большой и малый, за ночь не передрались? А когда после работы позовут кинты на пиво, я на третьем где-то литре их пытаюсь вразумить. Мы, ребята, результаты одного большого взрыва. Они смеются, дурни. В космос просят отлить. И уже глубокой ночью я с коллегами прощаюсь. И бреду домой довольный, нежно думая о том, что земля моя, песчинка, подо мной летит, вращаясь на оси, крепленной жестко, мною сделанным болтом.